Swan, welcome to the Mysterious Domain Movie Palace. This time I'm going to present to you a film that, you know, has been floating around in my mind for a while because many people have said that it's the same story as Black Sunday, starring Barbara Steele, which is in the Movie Palace. And that's a story called V. It's based on a short story by Nikolai Gogol called The V, which is based on folklore, Russian folklore, about a wicked kind of evil spirit. Now, they're both extremely different films. Well, for one thing, it's in color. It has none of the kind of gothic quality that the Italian version with Barbara Steele has, the Mario Bava. It reminds me a lot of The Fearless Vampire Killers, which also came out in 1967. In fact, there's a priest, and he's an Orthodox priest. There's a whole bunch of them. And the church in which the action of the story takes place reminds me a great deal of the vampire castle in The Fearless Vampire Killers, in the same murky atmosphere. It's just very spooky. The paintings are haunted. You could say it's almost as if The Fearless Vampire Killer portraits are the ancestral portraits of the vampires, whereas here we have Jesus and Mary, and they look like they've been there for so long and seen so much sinning going on that they're just like the wrath of God is about to express itself at any moment. And that may actually be the reason this film goes the way it does. Because if you key into that kind of symbolism, you can kind of understand why the film ends up the way it does. Since, God doesn't like sin, right? So it's directed by Konstantin Yershov, who was an actor and a director and, you know, kind of an all-around theater guy, and he did V. And this production designer is by Georgi Prokhorchev. If I didn't say that right, Gorgi, I'm sorry, but he, Georgi Prokhorchev was the production designer, probably responsible for that wonderful Orthodox church that's in the film. Now, it was written by, of course, based on a story by Nikolai Gogol. It's also a guy, Alexander Tushko, who wrote the script, and he has produced scripts for fairy tale films like The Stone Flower. I really like The Stone Flower. Maybe I could put it up here. I don't know. But he does these wonderful fairy tale films. Now, most of these Russian actors, I don't suppose many of us know them. Leonid Korovlyov seems to have had a long, long career in Russia. And he plays the young monk. And he has this combination of innocence and tendency to debauchery that, is a sort of a classic medieval monk motif, especially being a very young monk. You know, his mother was a hairdresser. She was arrested for being a counter-revolutionary. And most of his biography that I found is about his mother, the hairdresser. She couldn't be a hairdresser because she was like in the gulag or something. Then we have the beautiful witch is Natalia Varley. Now, Natalia Varley was born in Romania, and she was a very artistic child. You know, she liked to do all the things, poetry, art, dancing, all of it. And she had very poor health,
but somehow ended up in the circus as a tightrope walker, and her acting career was helped along by a clown. So she, you know, she has an interesting biography. And what I find really interesting is, you know, because I'm kind of old, so when I was growing up, a person like this wouldn't seem that strange, you know, that they were involved in the circus or something like that, or that they knew clowns and stuff. And in fact, all through the 60s and maybe in even the 70s, you can find movies and stories that involve circus. Whereas nowadays, I don't even know if we have circuses anymore. I mean, there's Cirque du Soleil, but it feels so alien to talk about the circus. Like, is that another planet or something? You know, it is. It sounds really strange, dreamlike and exotic, which kind of goes with this film. This is a very dreamlike film. Now, interestingly, we are going to have a wicked old witch in the woods, played by Nikolai Kutuzov. And you can tell right away that this witch is being played by a man, so I'm not spoiling anything. This happens a lot, I think, when they have an ugly old hag witch, it's usually played by a man. One of the most striking ones, if you ever run into this film, is a film called Diary of a Trick Baby or something like that, where Vincent Gallo, it's based on Hansel and Gretel, and the witch is played by Vincent Gallo. And you know, this harkens back to a tradition in opera and everything else of having these Hansel and Gretel witch or just wicked old witch being played by a man. Now, all the rest of the actors are, I guess they're very famous in Russia, character actors. A lot of these old guys, they're famous character actors in Russia. And I can't pronounce any of the names of their films. I don't know them, and I don't know how to pronounce their names, really. If you're a Russian film geek, I'll let you geek out in the description box with all the names. I'll have them listed there, and you can see who you know and who you don't know and whether you've seen their movies before. So, that's V. I hope you enjoy it, and I hope it stays up on the channel. Fingers crossed. Oh, I also want to say thank you to everybody who bought me a coffee. I really appreciate it. It really does help. It helps me pay for some things, you know, that I have to pay for the channel. And it also gives me some moral support because I feel like you guys like what I'm doing here and you want to buy me a coffee. So the link for that is in the description if you feel so inclined. Anyway, sit back and relax and enjoy V. Ви есть колоссальное создание простонародного воображения. Вся эта повесть есть народное предание. Я не хотел ни в чем изменить его и рассказываю почти в такой же простоте, как слышал. Гоголь.
директор! Итак, отправляясь по домам, шкоды в дороге не чинить. А то на прошлых вакансиях двое бурсаков, обрядившись бесами, воровали кур. Риторы зазуляй лемеш, аббас речь. Трое других, упоив ходоровского дьякона, понуждали его к пению непотребных песен. Позор! Помолимся же Господу. Дух премудрости и разума пошли мне, Господи. Дух премудрости и разума пошли мне, Господи. И просвети сердце и ум мой. И просвети сердце и ум мой. Бое же приятями наказание. И вся во славу твою научитесь ами. И вся во славу твою научитесь ами. Аминь. К Рождеству Пресвятые Богородицы всем быть в бурсе. Что за черт? Сдавалось, будто сейчас будет хутор. Ей-богу, ни чертова кулака не видно. Ага. А где дорога? Нема дороги. Ты, халява, иди направо, а я пошукаю прямо. А горобец? Горобец. Горобец! Фу, черт, а я тебя с пнем спутал. Ну, что там? Нема дороги, одни лисьи норы. Видишь, что тут делать? Ой, заспевай ты, нахай дома, почую. А что? Оставаться и заночевать в поле. Нет, халява, не можно. Попробуем еще. Может быть, набредем нашу и хоть чарку горилки удастся выпить на ночь, а? Ну, конечно. В поле оставаться нечего. Хутор. Ей был хутор. Пошли.
Смотрите же, братцы, не отставать. Во что бы то ни стало добыть ночлега. Ага. Отвори! Хозяин! Люди нам! Хозяин! Кто там? Да народ не обидчивый. Богослов халява. Философ Брут. Риттер Горобец. Не можно. У меня двор полон народа. Куда я вас дену? Умилосердись, бабуся. Ну как же так можно, чтобы христианские души пропадали ни за что, ни про что? Где-нибудь помести нас. Если мы что-нибудь как-нибудь того или какое-то другое что сделаем, то пусть... Хорошо, я пущу вас. Только повожу всех в праздных местах. На то твоя воля, мы не горды. А что, бабуся, если так, как говорят... В животе будто колесами кто стал есть. Сам утром хоть бы щепка во рту была. Ага. Из чего захотели? А у меня сегодня и печка не топлена. А мы бы за все это расплатились бы завтра как следует, чистоганным, а? Да, черта с два получишь что-нибудь с этой кикиморы. Пойди сюда, хлопче. Кто? Я? Я же ж в хате. А твое место длинное? В каморе. Что, бабуся, а? Пошли. А что, бабуся? Что тебе надо? Слушай, бабуся, теперь пост. А я такой человек, что и за 1000 золотых не захочу оскоромиться. Шалишь, бабуся, устарела. Thank you.
Ведьма бесстыжая, опустись, отступись! Силой Господней, Господом Богом, Иисусом Христом, опустись, отступись! Ага! Не я тебя храню, а гонит тебя Христос и апостол Фома! Тебе дегтем надо. Сам знаешь, а дегтем. Эй, Хама. Ну что тебе? Ступай к ректору, там с тобой приехали. Хама, дочь одного из богатейших сотников, хутор его находится в 50 верстах от Киева, возвратилась вчера с прогулки, вся избитая, едва жива. Перед смертным часом она изъявила желание, чтобы отходную по ней читал ты, Хама Брут. Пан Рехард, да я этого и делать не умею. Да ладно, ладно, без всяких отлагательств. Собирайся в дорогу. Именитый сотник нарочно за тобой прислал людей и брику. Что хотите со мной делайте, пан ректор, а я не поеду. Да тебя никакой черт не спрашивает о том, хочешь ли ты ехать или не хочешь. Благодари пана за мед и яйца и скажи, что как только будут готовы те книги, о которых он пишет, я тотчас пришлю. А тебе скажу только то, что если ты еще будешь показывать свою рысь, да мудрствовать, то я прикажу тебе по спине и по-прочему так оттягать молодым березняком, что в баню тебе больше ходить не нужно будет. Езжайте с Богом.
Кланяйтесь пану. Явтух, налей молодцам по чарке горилки. А ты что стоишь? С Богом! Да не забудь о том, что я тебе говорил. Да, философа привязать не то как раз удерет. Здравствуйте, братья, товарищи. Здорово, пан философ. Так вот это мне, братья, товарищи, приходится сидеть вместе с вами. Обрика знатная. Да, соразмерный экипаж. Тут бы только нанять музыкантов, то и танцевать можно. Знать, если бы, примером, эту брику загрузить каким-нибудь товаром, положим, солью или железными шинами, сколько бы потребовалось коней? Да. А? Достаточное бы число потребовалось коней. А интересно, отчего эта паночка так занедужила, что и отходную по ней нужно читать? Ну, стой, пан философ, что не приехали. А горилка не? Есть, есть. Заходите, прошу. Выпь его, хлопцы, за здоровье пана ректора. Да, пан философ. Хорошо, ребята. Выпьем за здоровье пана ректора. Пейте, пейте, паны.
хотел бы знать, чему вас бурси учат. Тому ли самому, что дьяк церкви читает, или другому? Великий ученый, я тоже пойду в бурсу. Ей-богу, пойду. Ты что, думаешь, что я не выучусь? Всему выучусь. Всему. О, боже ж мой, боже ж мой. Пусть будет, так? Чумак пьет, хороший не играет. А я хочу знать, где ты бисову батьку. Не спрашивай. Бог уж знает, как нужно. Бог все знает. Нет, а я хочу знать, что написано в тех книжках. О, боже мой, что такое говорить? Боже. Отпустите меня, на что я вам? Не бойся, пошли. Пан не узнает. Ну отпустите ж меня, братцы! Отпустите! Померла. Вже померла? Цить, сірко, паночка померла. Цить. Отпустим, братці, хаму домой. Отпустим его, братцы, пусть идет себе. Пусть идет себе. А вы че пыльца на меня? И ты хмелю, хмелю за... Паночка померла. Напрасно пан философ думает улепетнуть из хутора. Тут не такое заведение, чтобы можно было бы удрать. Ступай лучше к пану. Он ждет тебя в светлице. Что ж, я с удовольствием. В том жалею, моя наимилейшая мне дочь, что ты в отцвете лет, не дожить положенного века,
На печали горе мне оставило землю. Я о том жалею, что не знаю, кто был лютый враг мой, причиной твоей смерти. Кто ты? Откуда и какого звания добрый человек? Из Бурсаков. Философ Хомабрут. А кто был твой отец? Не знаю, Доброди. А мать кто? И матери не знаю. По здравому размышлению, конечно, была мать. Но кто она и откуда, и когда жила, ей-богу, Доброди, не знаю. Как же ты познакомился с моей дочкой? Не знакомился я с ней, вельможный пан, ей-богу, не знакомился. Еще никакого дела с паночками не имел, сколько ни живу на свете. Цури им, чтобы не сказать непристойного. А почему же она никому другому, а тебе именно назначила читать? Бог его знает, как это растолковать. Известное уже дело, что по нам подчас захочется такого, чего и самый наиграмотнейший человек не разберет. И пословица говорит, скачи вражи, як пан каже. Да не врешь ли ты, пан философ? На этом самом месте. Пусть громом так и хлопнут, если пришу. Если бы только минуточку и долей пожелатой, то я бы верно узнал все. Никому не давай читать по мне. Но пошли тату сей же час в киевскую семинарию и привези бурсака Хому Брута. Пусть он три ночи молится по грешной душе моей. Он знает, что он знает. Этого я уже не услышал. Ты добрый человек, верно известен святой жизнью и богоугодными делами. Может, она наслышалась о тебе? Кто я? Я святой жизнью? Бог с вами, пан. Что вы это говорите? Да я, хоть оно непристойно сказать, ходил к булочнице против самого Страстного Четверга. Ну уж, да недаром так назначено. Ты с сего же дня должен начать свое дело. Я бы сказал на это вашей милости. Оно, конечно, всякий человек, вразумленный Святому Писанию, может по соразмерности. Только сюда приличнее бы требовалось диакона. Или, по крайней мере, диака. А не народ, знающий, и все сделает как надо. А я... Да у меня и голос не такой, и сам я, черт знает, что никакого вида с меня нет. Это уж как ты себе знаешь, только я все, что завещала мне моя голубка, исполню. Ничего не пожалею. И если ты с сего же дня три ночи совершишь как следует над ней молитвы, то я награжу тебя. А не то... Смотри на меня!
первому разу, простите покойную по второму разу, простите покойную по третьему разу. Философа накормить, а после ужина отвезти в церковь. А что ведьма с царем сделала? Да, скажи, Сарат. Жаль, пан философ, не знал ты Микитки. Какой-то был редкий человек. Собаку каждую, бывало, так знает, как своего родного отца. Славный был псарь. Но с некоторого времени он вдруг начал заглядываться беспрестанно на панночку. Вкляпался ли он в нее? Или уж она его так околдовала? Пропал человек, обабился совсем. Один раз панночка пришла на конюшню, где он чистил коня, и говорит: «Дай, Микитка, я положу на тебя свою ножку». А он, бедолага, и рады этому, и говорит: «Не только ножку, но и сама садись на меня». И он, дурень, нагнул спину и пошел скакать. Ну, добре, панове, пора нам пана философа вести до покойниці. Ну, хлопче, бувай здоров. Щоб тебе добре читалось. Щасливые тебе справы. Ты уж извини, мы тебе запрем. Панский наказ исполняем. Ничего, как-нибудь три ночи отработаю. Зато мне пан оба кармана чистыми червонцами набьет. Своего гроба, потому что побоится Божьего слова. Правильно? Правильно. Пусть лежит. Ты еще и за казак, когда бы устрашился.
Человек прийти сюда не может. А от мертвецов и выходцев с того света есть у меня молитвы. Такие еще как прочитаю, то они меня и пальцем не тронут. Ничего, ей-богу, не тронут. А? Чего бояться? Ну, выпил лишнее. Вот и показывается страшно. Свечи. Это хорошо. Надо осветить церковь так, чтобы видно было, как днем. Ничего, три ночи отчитаю. Церковь надо осветить так, чтобы видно было, как днем. Чего бояться? И пальцем не тронет. Господи грешного. Как днем. Будем читать. Блажение. Господи. Блажение непорочные в путь, ходящие в законе Господне. Блажение испытающие сведения Его. Всем сердцем взыщут Его. Эх, жаль, что во храме Божием не можно люльки выкурить. Не делающий бо беззаконие в путях его ходишь. Ты заповедал еси заповеди твоя. А понюхать табаку. Эх. Добрый табак. Славный табак. Хороший табак. Святкруг, сохрани. Боже мой. Боже мой. Святкруг, спаси. Спаси. Святкруг, сохрани. Сгинь, сгинь. Сгинь! Блажение порочный путь, ходящий в законе Господнем. Блажение. Крепости моя, утверждение моя, твердыня моя, святыня моя, Бог, утверждение моя, спаситель мой.
Смотри, философ. Эх, славное место. Здесь бы жить, да ловить рыбу. Дядьку! Дядьку! Я не пойду на двор. Я здесь лягу. Не можно, философ. Не велено. А що, дівчата, наварили борщу? Наварили, дядько, наварили. Смашний, мабуть, буде, а? А спитаю філософа. Было что? Да так? Було. Кое-что. Полковничка просить, пусти мене, полковнику, із війська додому. Бо вже скучило, бо вже змучилось дівчина за мною. Ой, рад би я пустити тебе, так довго ти будеш, а напіть води ще й горілочки дівчину забудеш. Пив я воду, пив холодну, та й не забуваю. Поки жив буду, не забуду, якого я кохаю. Ну? Поки жив буду, не забуду, якого я кохаю. Казак ничего не должен бояться на этом свете. Пошли, Евтух! Казак ничего не должен бояться. Оно с первого раза только страшно. А потом оно уже не страшно. Оно уже совсем не страшно. Теперь не страшно. Никто не тронет.
Господи, да не яростью Твоей обличишь и меня, ниже гневом Твоим накажешь и меня. Помилуй меня, Господи, яко немощен есть. Исцели меня, Господи, яко сметошися кости моя, яко сметошися кости моя. Да не потопит меня буря водная, ниже, да не пожрет меня глубина, ниже свидета. Исцели меня, Господи, исцели меня, Господи. Господи, опять несу ужасы твои! Господи, опять несу ужасы! Или снимогаю! Докуда, Господи! Помилуй меня, Господи! Батюшка, вот и кто исповесся тебе! Обратись, Господи, избави душу мою! Спаси меня! Опусти на него слепоту, опусти на него седину, заворожи, снегом белым приборожи.
это так долго танцует человек. Да, достаточно долго. Эй, философ, что с тобой? Не видишь, танцуй, глупая баба. О, Вишенька, да ты ж посидел весь. Ты и правда посидел, как наш Саря Явтух. Пойду к пану и объясню все. Не хочу больше читать. Как идет у тебя? Все благополучно? Благополучно-то благополучно. Такая чертовщина водится, что прям бери шапку да и улепетывай. Как так? Да ваша пан дочка. По здравому размышлению, она, конечно, есть панского рода, в том никто не станет прикословить. Только не во гнев будет сказано, упокой Бог ее душу. Что? Что, дочка? Выпусти к себе сатану. Такие страхи задают, что никакое писание не учитываете. Читай. Читай, она недаром тебя призвала. Она, голубенька, заботилась о спасении души своей. И молитвой хотела изгнать всякое дурное помышление. Власть ваша, пан. Ей-богу, не в моготу. Читай. Читай, тебе одна ночь только осталась. Ты сделаешь божеское дело. Я награжу тебя. Да какие бы ни были награды. Как ты себе хочешь, пан? А я читать не буду. Слушай! Философ. Я не люблю этих выдумок. Ты можешь делать у себя в бурсе, а у меня не так. Я уж как отдеру, так не то, что ваш ректор. Знаешь ли, что такое хорошие кожаные кончуки? Как не знать? Всякий знает, что такое кожаные кончуки. При большом количестве вещь нестерпимая. Ты верно не знаешь, как мои хлопцы умеют парить. Они сначала выпарят, потом спрыснут горилкой, а потом опять. Ступай. Исполняй свое дело. Не исполнишь, не встанешь. А исполнишь 1000 червонцев. Еще червонных.
Небось, врет старый скряга. Ну да ничего, пан сотник. Я так навострю лыжи, что ты со своими собаками не угонишься за мной. Напрасно сделал такой крюк. Да при том и сюртука жалко. Сукно хорошее. Почем платил за аршин? Спичка тебе в язык, дядька Евтух. Хочешь? Ну, то ходим у церковь. Что, философ, боишься? Ну, сейчас тебе ведьма задаст тетеру. Чего боюсь? Разве я не козак? Кодук. Читал две ночи. Поможет Бог и третью. Видно, проклятая ведьма порядочно грехов наделала, что за нее так нечистая сила стоит. Ну, пан философ, пора в церковь. Давай. Тебе, паночка, такая, видать, его доля. Отчитаю третью ночь. Отвалит, пан, 1000 червонных. Загуляю, дядька Евтух. Иди читай. Иди читай, философ. Не побоюсь. Ей-богу, не побоюсь.
Боже мой, воззову во дни и не услышишь, и в нощи, и не в безумии мне. Нищ есть аз, и в трудех от юности моей я. Вознежися, смирихся, изнемогух. Боже, помози мне, помощник мой и избавитель мой, еси ты, Господи, не закосни. Еда мертвыми творишь и чудеса, или врачеве воскресят исповедаться тебе, вселятся и скрыют, типету мою сохранят, яко же потерпеша душу мою. Кто исповестся тебе? Утрудихся воздыханием моим. Господи, пролей на меня гнев твой и ярость гнева твоего, да постигнет я! Заклинаю тебя гайдуком, тосьим хвостом, не топырем, заклинаю тебя, заклинаю, заклинаю тебя! Петух. Вот там. Образумьтесь, бессмысленные люди! Thank you.
Да, не повезло нашему хаме. Так ему Бог дал. Помянем его душу. Славный был человек хама. Знатный был человек. А пропал ни за что. А я знаю, почему он пропал. Ну? Потому что побоялся. А если бы не побоялся, то ничего бы ведьма с ним сделать не смогла. Ну, надо только, перекрестившись, плюнуть ей на хвост, и то ничего не будет. Я уж все это знаю. Ну, ведь у нас в Киеве все бабы, которые сидят на базаре, все ведьмы. Побоялся, вот и пропал. А кто видел, что он пропал, а? Так, говорят же. Говорят. А если все это брехня? И то, что пропал он, и про ведьму тоже. Мне он после третьего штофа и такое показывалось. А может, он и не помер вовсе? Вон, может, это он идет сюда. Видишь? Как же он? Работаете? Работаем. Ну, работайте.